Ребята, всех, всем привет, всех витаю на своем канале. Я сегодня отвозила свою машину, Алиску, в СТО, на СТО точнее, на компьютерную диагностику. И кадры, что там происходило, сейчас ставлю вот сюда, смотрите дальше. Что, что? Не вычислил? Пишут, еще пропуски, но в каком цилиндре ничего не зафиксировал. Ничего, еще. да, нету. А вот это что двигатель мне выдавала ошибка, оно там... Ну вот это что. под вот, вот, Да, вот это да, да, значок. я написала, что это... Обнаружен По пропуск двигателя, зажигания а вот двигателя. А в каком цилиндре оно еще не вычислило. Ага. А сейчас он светится? Нет, нет. Он у меня светился. Она... Он засветился, потом я снизила скорость, он пропал. Ну, у меня это возникло после того, как я заправилась. Я обычно на око-вок заправляюсь, а это на БРСМ заправилась. Я не знаю, связано это с, ну, с бензином может, может качество, быть. да, может, может быть. быть? Просто если бы он светился все время, а так запустил дверь, угу. он светит. Не, не, она не. Конкретно уже определяет. Постоянно нет. Это буквально два или три раза там что-то вот оно блимнуло. На скорости не она реально. у меня зашаталась вот так вот. Я снизила скорость и пропала. А еще у меня один раз было при передаче, когда э, после этого э, передачи, когда переключала, пиналась машина, коробка. По коробке тут -то тоже типа цепь переключателя передач. Да, да. Было. было, было. А что и конкретно? Ну просто есть вот ошибка и все, да. Да. Ну нужно, что и не расшифровывает их угу. конкретно. А вы мне распечатку какую-то дадите? Ну, уже не печатает. Не печатает? Можно это сфоткать. Не ага, это сфоткать. а можно будет, да, сфоткать? удалять попробовать еще бы кататься, чтобы повториться не повториться ну, uh -huh.

В общем, ребята, что хочу по итогу сказать? Ездила на СТО, мне сделали компьютерную диагностику, прочитали ошибки, мне выдавала две ошибки. Ошибка по зажиганию и по коробке передач и ошибка двигателя вот это. Значит, мне поменяли свечи зажигания, раскрутили там заводские свечи, посмотрели, сказали, присутствует розовый налет, попробуйте поменять бензин. Потому что есть какой-то осадок на свечах этих зажиганий. И спросили, где заправлялась, как заправлялась. Я сказала, на Борисем вот это последний раз залила. Там стояло пять мужиков. Все сказали что девушка, мы каждый день чиним машины. С 2022 года очень сильно испортился бензин на Борисем. Не заправляйтесь там. Очень рекомендуем не заправляться. О, ВОК, Нефтек и Укр Восток. и Востокгаз. Вот, вот эти заправки. А Борис -эм это вот сходит в список самых, самых нет, нет, Извините. нет. И свечи зажигания поменяли, потому что у меня уже 44 тысячи пробега, они меняются каждые 30-40 тысяч. Обошлось все это с консультацией, с диагностикой мне в 2000 гривен набор из 4 свечей 1020 и диагностика плюс установка этих свечей по 500 гривен. Вот, 2000 гривен. Дальше сказали наблюдать, выкатать хотя бы до половины вот этот бензин, который я на БРСМ заправила, и попробовать заправить на око, чтобы смешался. Он говорит, возможно, не подходят какие-то октаны, что-то такое, в общем. В любом случае, он говорит, это как еда для нашего организма. Вот вы же предпочитаете более качественную еду, да? неплохую еду, там, допустим, которая стоит дешевле, вы, вы можете заплатить больше, но вы за это получите качество. Вот, соответственно, что если вы заправляете бензином свою машину, это для нее еда, и это э, главное, ну, одно из таких главных факторов, которые обеспечивают э, работоспособность, хорошую, качественную всех частей, да, запчастей машины, то вы должны кормить ее хорошим, качественным бензином. Я делала это на авиасе. Я просто, вот, и ребята тоже, я говорю, я авиас. О, полетели на троллей. Я авиасам заправлялась, вообще никаких работ. Они говорят, да, реально классный был бензин, но они уже, к сожалению, у нас закрылись. К большому сожалению. Ну, буду ок, -ок как-то восток газ там заправляться. Так что так. Ну, надеюсь, что моя проблема решится с этой коробкой, и с зажиганием. Ну, будьте осторожны, ребята, так что могу сделать. тут вот Вадим, кстати, со мной. Да-да-да-да-да-да. Здрасте. Здрасте. А ти що скажеш по поводу. Я тебе за БРСМ дав давно давно говорив, але ти ще нас. Яка? Нічого, я нічого не сказав. Всім привіт. Всім привіт. Ви мене любите? Да. Я вас Що ти нам не перевернула? Ну що, ми підемо гуляти з тобою? Пошли. Парк Шевченка. Вадим мене пригласив в ресторан і на прогулку. Да. мене. Хто кого пригласив? И сказал, поехали я? в ресторан. Когда а, ну, да, я. я была на СТО, Точно. да. Я говорю, поехали. У нас жарюка да. страшно. Сейчас пойдем я гулять постригся. по летнему Днепру и берем я вас постригся. с собой. А? Похладим я показала, показала красиво Лайк, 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 лайк. У нас сегодня прекрасный выходной день, хорошая погодка, даже жаркая. Я бы сказала. Что Сейчас бы вы... валяться на пляже наконец-то. А? А, ветер, ветер. Я покажу ребята. красивый наш Днепр, зато. Это монастырский остров. Мы сейчас идем по такому мосту. И фонтанчик. Ой, фонтанчик. Водопад искусственный. Сделан. Церковь очень старинная. Вот наш прекрасный Днепр. Набережная. Кто девочки там за границей скучает за Днепром, наслаждайтесь. Все здесь прекрасно у нас, слава богу. Он троллей полетела. Ой, это так страшно. Кошмары У меня аж ноги не имеют. А оно когда-то застряло. Да. Помнишь? Жутко. Так через Днепр. Но в Днепр еще не страшно упасть, хотя ну, можно утопиться. Вот тут знаешь, как утопленников было. Можно. Вот тут очень многие прыгали в свое время с моста и очень много топились. От удара об воду. Все, сразу мгновенно человек теряет сознание и топится. Очень опасно. А, особенно, а я, помнишь, я как я прыгала? <laughs> вот, вот так уж, пластом. Помнишь, как на, на Голубых озерах, да, что-то было там? Жопа кверху, вот так вот. Животом ударилась. Красота. На мосту есть такая традиция, когда люди расписываются, у них свадьба, они приезжают на этот мост и вешают э, такой замок со своими именами. Вот, я помню, у меня брат когда женился тоже. Ну, у них где-то там дальше. А, а вот еще взял. замочки такие L плюс А символ вечной любви ага. так специально да, к а. Мост на остров раньше он назывался монастырский монастырский да раньше да. а комсомольский комсомольский а сейчас он называется монастырский тут за мостиком есть такие будочки, продают всякие напитки. По центру стоит памятник Шевченко. Колесо обозрения работает, кстати. Не хочешь покататься Нет. на колесо? Боишься? Ты не помнишь, мы с тобой в парке там, А, парк точно! Это, <реш> Ты кричав похлеще, чем я в Одессе. А ты знаешь, что ты такая актриса. Что это ты я? Со мной актриса? ты туда каталась, ты ничего не боялась. А в Одессе прям страшно. Я боялась. Там знаешь, какое огромное а почему колесо в, парке в Одессе? Лоба не было страшно. Потому что оно очень низкое было. Оно намного ниже. Нет. О, кошмар. Представляете? Да, Люди. посмотрите у меня видео в Инстаграме. Нет! Я там боюсь, трясусь, она сидит с меня ржет. Я меня смеялась просто видео. с тебя. А в Одессе прям не страшно. Ой, это прям страшно стало. Да, там Брехух. большое колесо. Брехух. Ничего не брехуха. Ты брехун. А я нет. Я хороший, ты плохой. Как обычно. Нет, Вадим. Все. Время меняется. О, я на утом не боюсь кататься, на лебеде. Тут для трехлетних детей. Мы пойдем на пляж? Тут вообще особо нечего. Тут вообще ничего. Чем сюда пошли? Пошли. Там просто дальше, если идти, там просто пляж и все. И все. Я вот тут когда-то приезжали в мы Такой кабак. Вот тут караоке да. а в конце пляжа тоже были дискотеки на угу. пляж. и мы на этой дискотеке до 5 Вы на дискотеке утра или на диском диск, пляже ну дискотека была то ли на пляже ну, то ли что-то такое ночью в 4 утра и там там такой был сброд я тебя передать не могу что попало кто попало? и ты ну и я приличная девочка но я ж танцевала я и в клубы ночные ходила в свое время еще и как на диском нет я ж не нудистка, зачем мне? А нет. жарко. Не, не была, не хочу, мне не интересно. Ага. Я не люблю заниматься не думаю, раздеванием на посмотреть. людях. А? Я не думаю, что, что там есть, а что-то У меня? Нет, на пляже. Там. А. Мы видели это лицо. У меня? Так я реально думала, ты про меня говоришь. Там мне на что смотреть? Я уже такая на низком старте. Показывала нашего Шевченко? Его не видно за, за Сейчас покажу. Это роскошь. Ну, а как мне снять? Почему? Как мне снять, что? Все не так. Вот это? Ну, наверное. Похоже на лаванду. Напишите в комментариях, это лаванда или нет. Ну вот, видно, я уже сняла красиво. Жарко? А, все. Жарко ты хочешь? Ты же хотел, чтобы зрители видели. Не, не хочу, жарко. Не голову, Фу. А куда мы пойдем? По домам? В а машине посадим. Кошмар. Надо было на рыбалку Я хочу на пляж. Куда? Можем на десерт взять. В доллар? А Я ты не заметил, не что мы просто сидим и едим? Все, шо? мы прошли два а шага, шо шо а делать? пошли на десерт. А что еще делать? Есть, не скажи, знаю. Шо? Кстати, очень рекомендую в Днепре доллар в качестве десертов, если хотите найти вкусные десерты. Джани Вина, итальянский ресторан. Обалденные профитроли и доллар. Там вкусные десерты. Доллар, как Кстати, меня, меня пригласила маме на обзор к ним что в понедельник. Маме, Биг Мама. Нет, меню все тоже. Просто они мне дали депозит. Придите, с вас Торис. Амбассадор еды. Вот. Что, идем в доллар на десерт? Доллар. Возле парка Шевченко. Добрый день. Я хочу десерты посмотреть. Пошли выберем десерты. Доброго дня. Добрый, Добрый день. Да, на двух. Так, я хочу десерты. Добрый день. Боже, они все такие огромные. Я хочу какой-то диетический. Фу, очень жарко на улице, просто невозможно. Цен нема. М -м, а что вот это такое с кусочками шоколада? А Павлова? Нету? Павла. А это Павлова? Добрый день. Это, это Павлова. Угу. Можна одну павлово? Ні, ми тут присадимо, так? Де ми сядемо? Ну давай. Де прохолодніше, дякую. От в цій залі, так? Да? Там прохолодніше. Ага, давайте там. Ага. Дякуємо. Тут мы садим, да? Тут садим. Фу, дякуем. Фу, жарко, да? Да, жариша капец. Очень вообще жарко, нет сил. Я Павлову заказала. С манго. Люблю Павлову. Еще как если надо заказать. Людей, конечно, море. Выходной день. Я хочу на пляж загорати. Ты не хочеш на пляж загорати? Ты белый такой, как аристократ. Аристократический. Да, вообще заговорю. Это вредно, но у меня есть супер крем от L'Roche. SPF 50. Ой, как хорошо. Наконец-то Вадим. Що ти вибрав? Що ты вибрав? Я буду Дубайскую линицю. Кого? Дубайську это коктейль? Полуниця с добавской шоколадом. А есть что-то попить прохладного? -а. Только глинтей. так? Тут нічого нема. Да, давай я вам хочу показать зрителям тоже. Безалкогольні коктейли. Не вернуть или А? Хорошо. 200 гривен в среднем один коктейль. Знаєш, что-то побюджетнее. У меня после Одеси нема денег. А, от соки. Так от лимонад 125, прекрасно підходить. Я буду лимонад. Можна, будь ласка, добацьку поволицю. Одну. Тобі манго Павлова, так? Так, і лимонад. А який солодкий саме серед цих лимонадів? Манго на нас, потім та Давайте манго на нас. У мене буде мангова сьогодні вечірка. А я буду теж манго на нас. Дякуємо. Тебе нравится доллар? Нет. Нет? Чего? Ну, мне, он, он изжил свое, мне кажется. Он был классный. Я тут первый раз попробовал ну, как, вкусную лазанью. Да? Классно. А потом ты научился дома сам готовить вкусную лазанью? И начали открываться куча заведений. Ну, девку вкуснее, чем ты дома делал? Не да. Дома. Я помню, как я ты читаю, делал я, ты Хорошо. Да не, оно не близко. Я помню, как ты сделал с этим сдорублю. Там была гарганзова. Гарганзоло. Это вообще. Буял, так... Это была роскошь. Да. Но она не дешево стоила. Конечно. Точно. Там чуть-чуть. Но вообще, лазанья это не дешево. Ну, блюдо. вообще, если ее делать дома, это не дешевое блюдо. И мало-то не сделаешь. Там порция сразу. 10 килограмм такой mm -hmm. поднос дороги. Ну, не хочется сейчас. Ну, это же Аппетита очередь. нету, да, она жирная сильно. Вот сейчас, кстати, вот как только потеплела, я вчера в варусе груша у меня, банан, уже мне клубники хочется, уже каких-то легких фруктиков хочется, ничего такого жирного, селедки уже не хочется. Да? поехали в Адмирал Нельсон в 11 утра на икру. Ну, мы давно не были. Но я Вадима предложила утром поехать в заведение, которое у нас называется Адмирал Нельсон. Оно, оно славится тем, что там делают огромную сковородку с жареной вот картошкой. Сковородка. Там картошка икра вверху. свежайшая, жареная. Икра столовика, вот это вот все. Это только одно место в Днепре, а где жареное, исключительно. Там масло. Но там, там поджечь, она утра. будет гореть. Я говорю, давай туда поедем. Я говорю, ты что, в 11 утра у вас этого шуровать? <говорит> ну, мы просто давно не ели. Но ну, не всегда, кстати, у них есть икра. Нужно, Это ребята, звонить, вообще. узнавать бронировать. и бронировать. Да, да, да. Чтобы она была свеженькая. И если она вообще в наличии. Вот, но ну, нам очень нравится. Да. Так быстренько. О, у тебя в дубайском Ой, шоколаде. Класс. Я, по-моему, пробовала, Павлова. Трошки <сёст> дам <дамыми. брат. сёст> Ничего. Дякую. М -м -м, очень вкусное. Мне сначала показалось, оно твердым, Пусть но нет. Не, нет, я ела в этом. Бейзе. Дякую вам. Очень вкусное. М -м -м -м, Боже, через 10 -10. а крем... Что? Через 10 -10 Хорошо. А крем потрясающий. Это очень вкусно, ребята. Рекомендую Павлову. Обалденно. Очень вкусно. Попробуешь? Не, не хочу. Не люблю попробовать. Нам смачного. Хочешь, мы пробовать? пробуем? Я не хочу. Сколько? Сколько в среднем стоит вдвоем вот, сходить в ресторан в Днепре или в кафе. Сколько? На одного минимум тысяча. Мы меньше сегодня заплатили. Смотри, Минус. мы заплатили 800 в одном ресторане и 800 в другом, 1600 у нас общая типа составила. На человека 800. А, ну да, в среднем в 1000. Не, съела я съела 10, только один только салат, салат, да. Плюс основ... нет аппетита. Плюс основное блюдо уже угу. уже подходит 1000 на человека. Ну да. 1000 в среднем на человека, ребята, чтобы сходить. Это так. В Днепре. Не, ну почему? Ну это ну, это считаю, салат это основной, и десерт и напиток. Это вот так. А Такая ценовая больше. политика. А если напитка хочется больше, то плати больше. <laughs> то есть. Цены растут и на продукты, и вообще и на фрукты просто космос. 300 гривен груша в Арусе. Это какая-то жесть. Мы уже пришли к твоей машине. Очень все дорого. Это когда, э, знаешь, это говоришь, очень все дорого. Надо стремиться больше зарабатывать. Вадим стремиться. Это недорого, это мы плохо зарабатываем. Да, это недорого, это вы просто вы мало зарабатываете, нищеброды. Это, такое? Это, это мне такое писали. <смех> <смех> в личку в инстаграме. Люди разные. Все не так. Но спасибо, дорогие уважаемые зрители, кто со мной, несмотря ни на что. Спасибо, что смотрите, что любите. Спасибо. Пока, Вадюшечка. Да, да, надовольный. А я на них хочу сесть. Жарко очень, да, жарко Спасибо, ребята, что посмотрели это видео. Обязательно поставьте лайк, напишите комментарий. И до новых влогов. Всем пока. Приходите к Вадиму в ТикТок Ник Овсянка. Он играет с очень известными медийными личностями. Скажу секрет, увидите. Очень известный. Пока.